Многие люди не понимают, в чем интерес завести несколько малышей одного и того же вида. А это прикольно именно тем, что вы можете из малыша вырастить взрослую особь, найдя себе более интересного в поведении, более большого в размере, а также более красивого паучка. Так как у вас будет выбор из 4-5 штучек, вы сразу сможете выбрать себе самца или самку, а также определить, какой характер вам больше подходит.